Елена Благинина, бабушка забота. Если внуки веселы, бабушка подавно. Ишь распелись, как щеглы, да чего же славно. Если внуки есть хотят, бабушке отрада. Пусть сидят, пусть едят, подрастать им надо. Если внуки вышли в сад, бабушка в тревоге. Ну, как дождь, либо град, ведь промочат ноги. Если внуки спать легли, бабушка не дышит. Баю-баю, люли, тише, тише, тише. Чистота, тишина, теплота, дремота. Вот какая она, бабушка забота. Ну, а вы каковы? Как там с бабушкой вы?